Добрый день, друзья! Я приветствую вас на моем канале, и сегодня у нас 9-й урок практического курса немецкого разговорного языка. Сегодня мы будем учиться с вами рассказывать о себе, задавать вопросы другому человеку и услышим ответы. На примере этой девушки, которая живет в Германии, мы узнаем, как ее зовут, сколько ей лет, мы узнаем о ее семейном положении и будем задавать ей различные вопросы. Итак, вначале давайте получим лексику. Ich heiße, mein Name ist. Меня зовут, мое имя. Ich bin Jahre alt. Мне столько-то лет. Если какие-то фразы или слова для вас новые, запишите с переводом обязательно в тетрадь. Ich bin ledig, verheiratet, geschieden. Я не замужем, для мужчины холостой. Verheiratet, замужем, женат. Geschieden, разведена, разведен. Ich habe ein Kind. У меня есть ребенок. Если больше одного ребенка, подставляем числительное. Ich habe zwei Kinder, ich habe drei Kinder, ich habe vier Kinder. Если нет детей, ich habe keine Kinder. Ich komme aus. Я приехал из, я родом из. И подставляем здесь название города. Das liegt in, название страны, auf, название острова. На острове, по-немецки auf, auf der Insel. Insel – это остров, женский род. Das liegt im Norden, Süden, Westen, Osten, von. Это находится на севере, im Norden, на юге, im Süden. На западе – im Westen, на востоке – im Osten, фон и название страны. Ich bin am – называем дату, in – называем место, geboren. Я родился, я родилась и называем дату и место. Ich wohne in – я живу в. Называем город. Ich wohne seit Monaten, Jahren in. Я живу вот уже количество месяцев, либо лет, и название местности. Ich studiere an der Universität in. Я учусь в университете в название города. Meine Lieblingsfächer sind. Мои любимые предметы. Ich arbeite als. Название профессии. Beruf. Als в качестве. И говорим кого. Ich bin. Название профессии. Vom Beruf. Я по профессии. Ich arbeite in, название местности, bei, название фирмы. Для тех, кто не работает, фраза Ich bin arbeitslos, я безработный. Ich suche eine Arbeit als и название профессии. Ich spreche, название языка. Und ich lerne seit Monaten, Jahren. Я говорю на таких-то языках и учу вот уже столько месяцев, лет, название языка. Ich lerne an der Universität in einer Sprachschule.
и название языка. Meine Hobbys sind ich gern. Моими хобби являются, говорим, что ich, действие, делаю что-то охотно, с удовольствием. Итак, перед нами девушка. И сейчас мы будем задавать ей вопросы, и она будет отвечать на наши вопросы. Wie heißt du? Mein Name ist Sabine Schmidt. Wie alt bist du, Sabine? Ich bin 22 Jahre alt. Bist du verheiratet? Nein, ich bin ledig. Hast du Kinder, Sabine? Nein, ich habe keine Kinder. Woher kommst du? Ich komme aus Deutschland, aus München. Wo liegt das? Das liegt im Süden von Deutschland. Wann bist du geboren? Ich bin am 3. Dezember 1995 geboren. Wo bist du geboren? Ich bin in Nürnberg geboren. Wo wohnst du? Ich wohne in München. Seit wann wohnst du in München? Ich wohne seit 3 Jahren in München. Was studierst du? Ich studiere Medizin. Wo studierst du Medizin? Ich studiere Medizin an der Universität in München. Was sind deine Lieblingsfächer? Meine Lieblingsfächer sind Chemie und Biologie. Если вы работаете и не являетесь студентом, то вопросы будут следующими. Als was arbeiten Sie? Ich arbeite als Ärztin. Ich bin Ärztin von Beruf. Wo arbeiten Sie? Ich arbeite in München, im Krankenhaus. Если название фирмы, ich arbeite in München, bei Quintox. Если вы не работаете, вы отвечаете, ich bin arbeitslos. Ich suche eine Arbeit als Krankenschwester. Вернемся к нашей Sabine. Sabine, welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Deutsch, das ist meine Muttersprache. Ich spreche auch Englisch, Italienisch und ich lerne seit 2 Monaten Französisch. Wo lernst du diese Sprachen? Ich lerne Englisch an der Universität und ich lerne in einer Sprachschule Französisch. Sabine, hast du Hobbys? Ja, meine Hobbys sind Reisen und Kochen. Ich koche gern und ich reise sehr, sehr gern. Выучите эти фразы, попробуйте подставлять свои данные и напишите в комментариях небольшой рассказ о себе. Обязательно укажите, как вас зовут, сколько вам лет. Напишите о своем семейном положении, есть ли у вас дети и сколько их, откуда вы родом, где находится этот город, в какой стране. Напишите, когда и где вы родились, где сейчас проживаете, учитесь ли вы в университете или работаете уже, кто вы по профессии, где работаете. Если не работаете, то в качестве кого ищете работу? Напишите обязательно, на каких языках вы говорите и какие языки изучаете. И в конце обязательно напишите, какие у вас хобби, что вы любите с удовольствием делать.
Я прощаюсь с вами. Всего доброго и до новых уроков.